Всем здравствуйте. Мне задали вопрос по стуку в ходовой части или в рулевой рейке. Я вспомнил, что у меня был отснят материал по этому поводу. Про него благополучно забыл, вот сейчас доснимаю. То есть там я думал, что просто подтянул болт верхний, там дальше будет видео. А оказалось, что я просто сместил руль вот в сторону. Вот он у меня встал вот так вот где-то приблизительно. То есть на один зубчик сместил шлицы чуть-чуть, ну, повернул вот так вот рулевую колонку. И все, и стук прошел. Думали, что это рулевая рейка, уже хотели менять кардан, думали, если что, поменяем рулевой. Оказалось, нет. Там ведь то ли брак какой-то заводской идет, то ли что. Вот уже не первый мне написал, что вот такая проблема у него. Все, и там видео дальше будет, вы поймете, о чем я говорю. Всем привет, автомобиль Nissan Sentra. Темно уже, снимаю. Появился стук. Понять не могли, где стук, как устранить. Уже все облазили, всю ходовую часть просмотрели, понять не могли. Поменяли на всякий случай уже рулевые тяги. Нет, стук не прошел. Стало пожестче, стало получше, но стук этот не прошел. Был примерно вот такой. Решил все-таки приехать сегодня, опять вечером приехали с братом в гараж. Все опять облазили, просмотрели. И он говорит: слушай, похоже, крестовина накрылась, рулевая крестовина. Вот она. Вот эта вот штучка. Там внутри крестовина с подшипниками. И еще есть такая же точно сверху. Вот она. Открутили сверху, открутили снизу, поболтали ее. Нет никаких ни люфтов, ничего нет. Там внутри пластиковые такие накладочки там есть на подшипниках. То есть не стертые они, нормально все. Думаю, ну ладно, придется, не знаю, что делать. Но на следующей неделе все-таки поеду опять к официалам, чтобы все смотрели досконально. Короче, ставлю ее на место, все подтягиваю. Вот сейчас болт поставлю сверху на 10. Вот этот болтик, это я уже открутил опять. Так, когда будете разбирать, если вдруг, ставьте метки, чтобы у вас не ушел руль, чтобы потом не ехать на развал, не делать. Я ставил маркером белым меточки. Так, тут видно будет, нет. Вон они. То есть подтянул все, рулем дергаю, кручу из стороны в сторону, все нормально. То есть, скорее всего, просто-напросто ослаб болт. Вот этот болтик ослаб на 10 сверху. Все, его подтянули, и все, весь стук прошел. Представляете? Вот он болтик. Сейчас его на место поставлю. Так, вот я его раскрутил. Карданчик этот. Крестовина, карданчик. Вот она. Вставляется в шлицы там. Вот метки делал. Сверху, снизу делайте меточки, чтобы она у вас не ушла. Люфтов никаких тут. Ну, думал его менять, уже ехать в Екатеринбург за запчастями завтра, думаю, поеду. Нет, оказывается, все нормально. Надо было только подтянуть. Все, всем пока.